В общем, друзья, шорс, показать вам еду. Это вообще не дорогой отель, отель типа 22 доллара в сутки. Ну, еда за дополнительные деньги, но максимально недорого. То есть вот такая рыбина огромная, короче, меньше 5 долларов. И вот такая еда, ну, что-то тоже там, 3 или 4 доллара. Рис, копейки, кофе, 50 песо, да, я не помню 30 что-то такое в общем э отель называется Паласио де Лауак. Не знаю, как его описать, но вот смотрите обстановку. Ну, то есть я вам говорю, это типа две звезды или две с половиной, что-то такое, или три. Ну, короче, он даже никакой там ни четырех, ни пятизвездочный. В общем, местный отель в основном, я не знаю, короче, как бы. Ну, сами решайте. То есть вот я вам Показываю, что есть. Всем пока-пока.